Значит, осторожно. Очень приятно. Я матушка природа, а это дети. Они пришли в лес погулять, полюбоваться природой. А что с вами произошло? У вас такой странный наряд? Вы, гражданин Острожных, не заболели? Да нет, это мой защитник прогул. А от чего он вас защищает? Всего лишь есть полная опасность. Что случилось, что забылось, что осталось. Неизменно в беде. На земле уже природы не осталось. Живем мы в окружающей среде. Неизменно ощущая боль утраты. Тугость флоры, из фауны разлад. Салаты, говорят, одни нитраты. И нитраты в каждой рыбе не сидят. Какие ужасы вы нам рассказываете? Да-да, все таки есть в окружающей среде. Не понюхаешь цветочек, не поплаваешь в воде. Конечно, Иван Иванович, сейчас некоторые люди загрязняют окружающую среду, но я думаю, не все так страшно. Нет, матушка, вы ошибаетесь. Я ведь художник осторожный. Даже на этой полянке побываю. Любители природы. Я нарисовал 3 картины. Эта картина я нарисовал утром. Даже что никого не было. Это когда горожане пришли в лес. Но последнее, когда они ушли. Все это просто ужасно. Ребята, как мы можем исправить тот вред, который нанесли отдыхающие? Надо сначала очистить реку. Славику и Диане. Я как-то снимаю то так, то так. Если в лес пришел гулять, свежим воздухом дышать, бегай, прыгай и играй, только чур не забывай. Ветки дуба не ломай, никогда не забывай, мусор с траски убирать, зря цветы не надо рвать. Из рогатки не стрелять, и блушок не убивать, бабочки пускай летят, никому они мешают. Здесь не нужно всех ловить, хлопать, топать, палкой бить, на лесу всего лишь год. Ведь хозяин дуб и лось, их покой побереги, ведь дни на мне погиб.